Блин, короче, все сделали, все это. Вот, оказывается, что? От солнца это просто две трубы, вот, все. Две трубы пошли, ну, это запитка, но запитку не будем трогать, допустим, тут есть вода. Воздухоотводчик внизу, отлично, ребята, просто класс. Э, Супер, блядь, воздух легче, чем вода. Эта херня должна быть вверху, а они ее внизу налепили. Ну ладно, это самое, блядь, хуй с ним. Эф, вот это просто насос для циркуляции. Вот сейчас, а на крыше вот эти две трубы идут на крышу, и на скате крыши, вот так, на скате, на крыше, крыша, скат, там есть трубопровод змеевик, который прикрыт стеклом или там еще чем-то, и в нем вода, и он там из меди или из чего-то, и в нем он толстый, и там труба, вот, и она, это самое, подача-обратка, и эта херня ее толкает. А эта херня получит питание от этой херни. А эта херня меряет датчиками эту херню. Датчики показывают, эта херня показывает, эта херня на английском, на немецком, блядь. Гори в аду, сука. Я не знаю, как тебя запустить, блядь. Нам надо всего лишь два провода питания. Нахуя, скажите, блядь. Вот эту хуйню запитывать от контроллера, блядь, нахуй ты не нужен. Когда вот эта хуйня сама, блядь, сама. Вот ты выбираешь, сколько ступеней, блядь. От 220 вольт. Блядь. Сука, да обычный термостат, въебите сюда и все, блядь. Нет, блядь. Налепили, блядь. Пиздец. Принес? О. Вот, блядь. Это по-русски, блядь. Это не по-немецки, блядь.